Для Дмитра батько завжди був взірцем. Свої мужності, стійкості, здатністю швидко приймати рішення, аналізувати ситуацію та загостреним відчуттям справедливості, Хлопець завдячує саме йому. А коли почалась війна в Україні, його 47-річний батько Валерій Георгійович, бойовий кадровий офіцер, якому довелося повоювати в Афганістані, в числі перших відправився на схід захищати українську незалежність. Звичайно, всі в родині хвилювали за нього, але зупиняти не стали, не мали права. Батько вчив, що чоловік має бути вірним своєму обов'язку. Отець Офицер еще советской закалки начал службу, срочную службу Демократической Республики Афганистан. Э, с обычным солдатом. Дослужился до сержанта. Э, еще чтит, не, не еще чтит, да, чтит до сих пор подвиги советских воинов, э, уважает очень сильно советских полководцев, Жукова, Рокоссовского. Э, Ну і ж чоловік, що совєська старої совєтська закалки, офіцер совєтської закалки, совєтським стержнем, До сих пор вірив в свої своєму долгу, честі. Дмитро з дитинства мріяв піти стопами батька та стати військовим. Після того, як закінчив військову кафедру, він очікував, що попаде в армію. Але не склалось. Замість військової служби Дмитро пішов служити в правоохоронні органи. Втім, справа ця настільки заплутана, що подробиці, чому хлопець звідти пішов, розповідати не став. Але так чи інакше, коли батько повернувся на відпочинок до Дому в свою первую ротацию сын твердо вырешил. треба лишати милицию и идти на войну добровольцем. Встретил отца после первой кампании, когда они вышли с окружения, там залезли на поле. Увидел просто его. Ну и с детства мечта была стать военным. И как раз попалась возможность, что можно было попасть именно на ту должность, какую хотел. И получилось, что попал. И симулирован тем был, что отец вернулся. Хотел бы тоже поучаствовать в этом всем в, и в этом это на то, чтобы посмотреть, что это такое, и просто какую-то лепту свою внести в это все. И в него все удалось. Дмитро потрапил в добровольчий батальон «Феникс», та еще и сразу командиром взводу. Были задачи, выполняли и в Херсонском направлении, направлении Крыма тоже были задачи. А в самом «Фениксе» очень много ребят, которые тоже позывом были именно защищать родину, где-то процентов 80 таких, или 90, процентов 10 были тоже мобилизированы, просто перекомандированы к нам. некоторые еще даже в первые дни не выдержали, было предложено поехать сразу, там через пять дней после того, как они приехали в лагерь, поехать со вторым первым батальоном тогда в Краматорск. они тоже поехали. ну а про сам феникс, там коллектив сам по себе нормальный, хороший, то есть ребята в одной цели объединены. конечно, там и бытовые вопросы были, но они быстро решались на уровне бойцов. Феникс, он выполнял задачи в секторе М и до сих пор выполняет. Где именно сейчас, я не знаю, но хоть знаю, что артиллерия очень хорошо работает. Самого батальона работает очень продуктивно. Наносит, наносила до перемирия, сейчас не знаю. Наносила ответные удары, очень метко, очень точно. Плюс то, что комбат и управление бригадой, командир батальона, это офицеры с боевым опытом, командир урод, это офицеры с боевым опытом. И Поставленные задачи, которые составились, обычно выполнялись на 100%, если не на 100%, на 99% это точно. Проводились, проводились э, акции по демонстрации силы, патрули, по обнаруживанию и э, предотвращению э, действий диверсионно-разведывательных групп. Также проводилась профилактика среди местного населения, там, общение, раз, собирались данные по тому, кто как кто кому дышит, местное население как относится к нам. И вот крайний раз в ППД, когда сам батальон «Феникс» попал в ППД, в принципе, местное население начало более лояльно к нам относиться. Почему? Потому что батальон себе показал очень хорошо, именно как настоящие воины, офицеры, просто солдаты, вели себя достойно, чего не хватало, допустим, там, от других подразделений, которые там раньше были. То есть нормальное поведение, которое соответствует в Україні. саме там Дмитро й побачив все на власні очі: Не з телекранів телевізора та новин. Він міг сам оцінити події, що відбувається, чому сталася ця війна, та врешті-решт, проти кого він воює. Адже серед численної кількості найманців, яким важливі лише гроші, там на сході проти українців воюють такі ж самі українці. Та вони думають точно так же, як і ми, тільки в зеркальному відраженні. Я их обвинять ни в чем не могу, я могу их обвинять только в том случае, если они мне навредят, навредят моим людям. А то, что у них в голове, то, что у них в голове вложено, это не их проблема, это проблема того, что они просто это приняли. А их точка зрения отличается от нашей только тем, что она противоположена. И вот мы мы слушаем, допустим, средства массовой информации наши, мы считаем, что они правы, они слушают вражеские, они считают, что они правы. Мы знаем, где ложь, и правда, кто там побыл. И думаю, что просто тот человек, который отключится от этого всего, будет знать точно, где правда. Когда увидит это своими глазами, поймешь, что пускай воюют наверху, а не здесь. Надоел уже чуть-чуть. Ну, вообще, хотелось бы, чтобы это все побыстрее закончилось, уже перетекло в то состояние, когда это будет решаться на верхах, когда будет решаться дипломатическим путем. Почему? Потому что любая потеря, любое ранение, не дай бог смерти твоего товарища. Любая потеря техники, она очень тяжело переживается. И просто иногда хочется, чтобы это побыстрее закончилось. Не хочется даже про это вспоминать. Когда твои товарищи, которые с тобой прошли, ну, я немного навоевал, некоторые больше меня навоевали. Мы вместе с ним каши поели, и он... Просто в последний момент становится раненым, очень обидно, печально становится. А так считаю, что мы ну, должны до конца стоять, не отдавать ту территорию, которую уже забрали, держать ее до последнего, я хочу, чтобы наши оппоненты, скажем так, враги, я больше назову их оппонентами, противостоящие нам стороне тоже поняли это и чтобы уже воевали. Пиджаки, галстуки, и портфели, они, а автоматы и танки. Єдине, что не давало спокою дмитру на войне. Що він не з батьком. Адже Валерій Георгійович воював у другому батальйоні 79-ї аеромобільної бригади, і вони могли хіба що обмінюватися смс-ками. Врешті, прийнявши вольове рішення, хлопець покинув Фенікс і перевівся до другого батальйону. З того часу батько і син почали воювати пліч опліч. Саме з батьком Дмитро пройшов одну з найгарячіших точок цієї війни Донецький аеропорт. И самый тоді осталась история, яку он не дуже розповідати. Нас отправили на марш, после которого мы оказались в аэропорту. Прибыли в тот населенный пункт, где мы потом после этого базировались. Мы поехали сразу на первую боевую задачу, в аэропорт, взлетно на посадочную полосу. Отец остался выполнять свои задачи ну, по своей специфике. Он меня отправил на первый бой, пожелал удачи, и после первого боя встретил. Вечером в тот же день по нам нас обстреляли, производили по нам обстрел со ствольной артиллерии, с реактивной артиллерии, тогда из градов и с минометов стреляли. Даже есть подозрение, что и самоходок стреляли. Ну, хорошо обстреляли. Первый обстрел пережили нормально, вовремя спрятались в укрытие. После обстрела с отцом связались по радиостанции, условными знаками дали понять, что все хорошо. Общались с ними папа, сына по позывным. Вроде все, все хорошо. Пошел отдыхать. Почему? Потому что мы сутки не спали, на морозе были. В радиостанцию положил из себя, в спального мешка, мешках. Включил на полную громкость и через сон услышал, что у отца в подразделении два убитых, один ранен. После этого я поскочил. Почему? Потому что ну, любой человек... Знает, когда у него родственник, возможно, убитый, возможно, ранен. Это не самое приятное чувство. До того момента, когда я уже вскочил, ребята, которые были с ними, его бойцы, его откопали, за что им большое спасибо. Им. Произвели первую неотложную помощь, привезли к нам, уже приняли к себе. Все, все, кто был со мной, начиная от командира батальона, начальника штаба до обычного рядового бойца, все крутились возле него, помогали мне. Сами помогали переносить его, подавали медикаменты необходимые, осматривали его. Потом его отвезли обратно. То есть. И с тех пор, вот, пока не приехал в отпуск, не попал к нему в госпиталь, мы с ним не виделись около двух недель. У батька Дмитра диагностировали переломы шеи и спины. Зараз Валерій Георгіч лікується в військовому шпиталі в Миколаєві. Лікарі кажуть, що він іде на поправку і вже навіть сам може пересуватися. Важко описати, що відчували, почувши новину про поранення батька, родина близькі і просто знайомі. Переживали за нього абсолютно всі Починають від звичайного солдата, закінчуючи старшими офіцерами, навіть люди, які на гражданці, Ті ж хлопці волонтери, які допомагали мені. То есть и через меня по отцу тоже очень сильно переживали, предлагали всякую всяческую помощь. И вот сами одесские волонтеры в одесском госпитале то есть не, не, не дали пропасть. Сразу же он был в чем в чем он был тогда, когда попали под обстрел. То есть форма разрезана, когда ему вкалывали все препараты. Всю форму с него сняли. Было оно, ну, в медицинских типа, халатах, пижамах. Волонтеры помогли, привезли и одежду, и продукты питания, и медикаментами снабжали. То есть, если бы не наши волонтеры, не наши просто неравнодушные люди, которые просто цветы приносили или там рисунок, то лечение до сих пор бы длилось, и неизвестно, в каком бы он был состоянии ну, в это время. А так, быстро поправляется, становится на ноги, ходит уже. Мечтаем водки вместе попить. Написане, не виходить. ні получається. і ніяк не виходить на піса. Найбільше хто підтримав Дмитра і його батька на фронті, звичайно, були його рідні мати та дружина. Їх турботу він відчував завжди і завжди знав. Потрібно повернутися живим, бо на тебе чекають вдома. Самі героїчні люди, самі мужественні люди це мама і жена. Мать чому? тому муж і я на фронті були ну, на фронті, там були. Не жена почему? Потому что она меня ждала всегда. Писать у нее не получалось. Даже телефоны, звонки были короткими. Просто сказать все нормально, все хорошо. Утаить, где я нахожусь, не, не получалось. Почему? Потому что волей судьбы у меня теща тоже медиком работает, служит э, в бригаде. Она тоже побывала в первой Просто элементарные слова, там, все нормально, все хорошо, жив, здоров. Это для них были все. Инф... Самая главная информация за день. В следующий день можно прожить спокойно. Вот у нас вот такие вот письма у нас были, да. СМС не успевали писать, только короткий сезон, все, все хорошо, все нормально. Дмитро чувак поддержку и от друзей одноклассники. Многие ребята, которые помогали здесь, это Александр Мамурка, это Гена Федоренко, это моя одногруппница Маша Саба и мои одногруппники, которые они интересовались, видели, я только вышел на связь, им, на, они сразу же звонят, спрашивают, как то Я говорю, все нормально, все хорошо, что нужно, всегда интересуются. Не я у них прошу, ребята, помогите, они первыми спрашивают, что надо. За это им спасибо. Ну и семья, конечно, что они ждут здесь, что они верят, надеются. И то, что тоже поддержка и какая-то была материальная. Что там попросил что-то передать, они тебе передали сразу же, безоговорочно. Никаких отговоров никогда не было. Знаешь, что надо, значит надо. Иногда даже предугадывали. Та мать жоною звонять, говорять, що там уже обувіне на конець? Ну да, вже пора, там у те вже вислав. Уже вже можеш дати, слава Богу, спасибо. На війні Дмитро ще більше загартувався і випробував себе на місність. Тепер він знає, що здатен нести відповідальність за інших як командир, бути переконливим та рішучим, приймати швидкі і правильні рішення. Це, впевнений, він обов'язково знадобиться і в мирному житті. А найголовніше на війні все-таки, якою б складною не була ситуація. Що Там навколо б не вид бывалось. відчувати поряд надійне на плече друга. Приходилось принимать решение. Решение принимал конечно я. И когда их выполняли, то большая благодарность тем бойцам, которые были рядом со мной сразу. Я говорю о том, что командир ничто без своих солдат. Это не солдат прежде всего. Это не просто там человек какой-то, который будет выполнять твои приказы. Это тот на кого ты можешь положиться. То есть солдат без командиров в принципе может обойтись могут назначить того, кто может ответственно, там, возьмет на себя ответственность за выполнение задач, а командир без солдатов никуда. То есть есть ребята, без которых я не могу, это Вова, позывной генерал, Миша, позывной волк, то есть те ребята, без которых я, в принципе, и не хотел выходить на боевые задачи. Если даже и выходил куда-то на боевые задачи, без них, то не обижались, почему нас, вот, ты на с собой не взял, или наоборот, они вышли по, по приказу высшего командования. То, я говорю, что не позвали, сволочи такие. <laughs> да, там очень много ребят. Я, если их называть, всех, то будет очень долго. Боевой братство, боевой дух это очень хорошо. Ну, у нас он очень развит, особенно в подразделении. Он присутствует, это прежде всего. То есть ребята могут друг на друга положиться. Есть такое понятие, не всем оно нравится, но есть такое понятие как коллективная ответственность, даже как командиру иногда не приходится делать никаких замечаний. Коллектив сам берет, ребята, ребята сами могут сказать, где какой-то боец хорошо поступил, где какой-то боец плохо поступил, что больше так поступать не надо. То есть можно положиться, положиться на этих людей. Мы, мы, мы больше как семья, то есть я могу быть младше остальных бойцов, но они ко мне относятся, как к старшему товарищу, или там к старшему брату. И, а потом уже дальше. Друзья, а в самом-самом конце мы вот солдаты и командир, прежде всего, так у нас построены. Ну, конечно, не приступать так, нет понебраться такого, что вот, ну, там, как друзья, назвать себя плохими словами, такого нет. То есть уважительные отношения. Самых своих боевых товарищей Дмитро и вважает справжними героями. Настоящий герой – это те ребята, которые были со мной, которые воевали со мной, которые я воевал с ними, можно даже так сказать. Они уже были с боевым опытом. Это не Шварценеггеры 2, высоту и 2 ширину. Это обычные э, ребята, Полтора метра в кепке некоторые, некоторые толстые, некоторые худые. Но у них есть основные качества, это стержень, прежде всего, это характер. Потому что большая часть выполнялась именно на характере. Большая часть задач. Это характер, здравый рассудок, умение терпеть. И не скажу, что бесстрашие, все боятся. Но они как-то мужественность, которая проявляется путем того, что через свой страх переступаешь и идешь. Ну, самое пекло, можно сказать так, Не пекло, но ну, поближе, возможно, к нему, может, и самое пекло. И это чувство ответственности перед другим своим, своим товарищем. На войне ни в коем случае нельзя думать только про себя, надо думать и про своего товарища, который думает про тебя также. Надо знать, что у тебя всегда за спиной есть твой друг или перед тобой, которому ты прикрываешь спину или он прикрывает тебе. И оставаться всегда человеком, не звереть, не уподобаться своему противнику, который может кричать, что я буду отрезать тебе уши. Не надо становиться таким же, надо оставаться всегда человеком. У тебя будет совесть чиста. До речи, свой позывный сова Дмитро выбрал тоже не просто так. Птица тихая, мудрая, когда всегда делает все аккуратно, с первого раза. Вот я этим мотивировался. Ну и как бы это э, по-разному, перед тем, как принять такое решение о таком позывном, Очі многий інтересувався ті які в основі зображаються з ключом або з то є з котрий відкривають либо батайни. Насправді у нашого мудрого сови все ще попереду. Коли він повернеться із фронту, хлопець думає повністю присвятити себе родині і дуже сподівається, що скоро в нього народиться синочок, якого він хоче виховати так, як колись виховали його. Тим більше, що майбутньому нащадку буде що розказати. Наприклад, як дідо з батьком колись воювали разом. и прикрывала один одному спины. Когда сын, возможно, дочь, возможно, и сын, и дочь, да никогда не подводить своих родителей, не подводить своих родителей слушаться и делать все возможное, чтобы просто то, что сейчас происходит вокруг, никогда не происходило. То есть своим умом, своими поступками не допускать, не принимать, какую-то враждебную нам информацию не допускать до того, что творится сейчас на востоке. Хочу жить нормально в спокойном мире. Не хочу роскоши, хочу просто нормальной жизни. Как-то роскошь это тоже плохо. Почему? Потому что в наше время роскошь добывается только путем того, что ты кому-то можешь навредить. Хочешь нормально жить, хочешь нормальной жизни. Детей хочется уже побыстрее. Хочется, чтобы проснуться с утра была стабильность какая-то, чтобы знать, что твои дети вырастут стабильны. В стабильном государстве, и стабильном мире. Основная цель в жизни – это оставить о себе хорошее мнение, хорошую информацию, и чтобы мои дети тоже мной гордились, не было стыдно за папу. И чтобы остальные тоже знали, что идет Дима, что можно к нему руку подойти, пожать, а не в спину плюнуть.